Boy, Yeah. thank you. Good morning. I can see you. Good morning. So I'm using this program for the first time. I'm trying to find out how do I share my screen. All right. While I'm doing, you guys know that I sent you an email yesterday about our plan for today. I hope you Yeah. downloaded the PDF file. So inside PDF file, there are two tasks. So just start solving the first one. It's like completely open book. You can use Google, anything. You just need to try to finish it in half an hour, okay? Okay, Okay. guys. Okay. Yeah, So okay. I'm gonna try to find out the way to share my screen right now. But I'm here and listening. If you have any questions, you can just ask them, okay? Okay, so first of all, we have a text field on the top of the scene. I see. Yes. There should be a text field. And every time we type something there, it's gonna show up on the text area below the Not text field. text area, not text area. Instead of the text area, you should put list view, okay? Yes, we have a list view. You Is can check. it yeah? Is it in the 20th chapter? It's not in the 20th chapter. Let me just find it out for you. It's in chapter number 16. 16. 16.9 list view. Okay, thank Okay, so please you. start saving. One more question. Is it okay if I realize it like this? I type something in a text field, press enter, and we will have the text I type there. Ищи моя пресс enter, в общем, там сверху обнуляется, в общем, удаляется текст с Yeah, текст yeah, филда. yeah. И You're там absolutely right. It как-то. should do like that, yeah. Окей. So in order to make it to work on pressing enter, you need to implement the set on action, right? On the text field. Там просто обычный текст, например, предложение будет, или этот имена, или что-то вроде того, Here, типа одно word. слово. Instead of enter a number, just write enter a word, okay? Окей. So you're gonna get something like a list of words each time you add. Each time I add, okay, first row, second row, and so on, yeah. Exactly. Алай. Oh. Можно погнать задание? Excuse me, I didn't get it. Его же нужно решить, да, сейчас? Who is talking now? Это Абат. But yeah, you need to solve it now. Вот я, короче, я решил то, что... Okay, you can send to my email your solution. I'm gonna look at it, okay? Как скинуть его? Так. Send the solution to my email address. Через Gmail, да? Yeah, my first name, last name at sdu.edu.kz. Okay, so in order to check the attendance, please in the chat write your ID and then first name and last name, okay? I'm gonna use the history in the chat in order to put the attendance for you guys. So inside chat, please write your ID and full name here for attendance. All right, so I'm here. I'm gonna now mute my microphone and call my colleague and ask him about how to share the window. I'm here, I can hear you guys. Вроде отправил Расул. Давай объединимся в команду. Окей. You sent me your solution. So worry while you're doing, guys. Online education or
distance learning is a little bit different, yeah? So we're adapting to this new mode of work in order to make our lesson experience better and have more engagement and more interest in the lesson during the lesson. I'm gonna turn my camera so you can see me. Yeah? You can see me in the camera. And hopefully, for starting from the next week, or starting from today, if you can, please turn on your camera. If you're alone in the room and it's the room is quiet, you can turn on your microphone as well. So it's gonna sorry. Be... I'm sorry. My no problem. Yeah, if you can't do it now, no problem. But for the next week, please try to find a quiet place where, everybody can problem. See others. The place is not a problem. My look is a problem. So since we are having a lesson, also we need to be prepared physically as well, like wash our face or. Okay. Sorry. Can I go to the bedroom and wash my face? Yes, you can wash your face. Go to like have your breakfast and not have your breakfast and do your lesson at the same time. Okay, so we want the same commitment. So in the room, in the university, for example, when you come into the come to the lesson, you're kind of committed, right? So you're like focused on the lesson, and you're doing only that one. So in order to achieve the same level of we can't ideally achieve the same level of condition, yeah, the state, yeah, let's try to turn our cameras starting from today. But it isn't compulsory, am I right? It's not compulsory, but it's better for the learning, right? Because it's going to be much more engaging. Okay. Right. Okay. So please try to do that as much as you can. All right. So I am opening Abbott's work. Abbott Kasimov. When did you solve this problem? Сегодня. In the morning. Сегодня. Сегодня это решил. Before the lesson. До лекции. Class Java 11 extends application, implements comparator stream. Oh my gosh. All in one class, right? Compare. Okay, very good. I can see that you used almost all the things in this chapter. Let me run your code. One question. Я вот одну эту вещь не понял. Когда у нас... Можно, да, спросить? Mm-hmm. Когда у нас открывается окно, то, что мы добавляем одинаковый элемент, мы должны просто выводить предупреждение с кнопочками, да? Слово, которое... Yeah, the word that already is in the list. И мы должны вывести alert, типа предупреждение того, что это так, ну, я не знаю, нельзя или что-то такое. You don't add. The words are unique. Mm-hmm. You just show... This word already exists or something. Я только должен показать кнопочки и предупреждение, да? Mm-hmm. Ладно. Okay, Abbott, very good. Nice. The functionality is good. Alert, sort, shuffle, reverse. Very good. I like it. Спасибо, Вай. But instead, look, for example, your class Java 11 is a class that is a JavaFX class, right? It's responsible for displaying the graphical user interface. So if I were you, I wouldn't implement the comparator interface on this class. I would write a separate class for the comparator. Like I would write string comparator implements comparator string, and then use this comparator where I sort. Okay.
Типа для него должен был отдельный класс. Да, я бы, в общем, сделал бы для компаратора отдельный класс, потому что здесь, ну, как бы функционально все работает, но Java 11, твой класс, он отвечает же за построение интерфейса. Да. За сравнивание строк, он, по идее, это не его задача. Как инспектор гаджет, да, сейчас все делает. Поэтому я бы вот этот компаратор, я бы его в отдельный класс вывел бы, чтобы отдельный класс за это отвечал конкретно. А в остальном, в принципе, все хорошо. Нормально. Окей. Okay. You can work on the second one, okay? Хорошо. Рахмат агай. Уже. Don't send your code to others as well. Sorry, what are consonant letters? Consonant letters. Согласные буквы. Насчет второго задания. Мы вместо того, что там Берлиген, мы его отсортировываем со своим, да, способом. То есть угол и длина, да? Yeah. Вот. Мы сначала сортируем по углу. Если они по углу равны, то мы сортируем уже по длине, да? И то, что короче оно первее, то, что длиннее оно... Yes, exactly. Yeah. Насчет формулы. Угол — это x поделен на y, ну, его point точки. No. The formula is... So... I think you can see my screen. Let me try this option. Like, this is the angle you need to find. The height of this is y, right? Here it's y. Here is its x. What's the angle? Tangent of the angle is y over x, right? So angle is going to be y over x arctangent. Okay. Y поделен на x arctangent. Yeah, arctangent of y over x. Все, да. Вот так находится. The angle? Да. Yeah. But you need to be careful, because when x is zero, the angle is going to be infinity, right? So you can, if x is zero, you can just return 90. Or if y is zero, the angle is either zero or 180. These are like these cases, okay? Thanks. We have some different different ways to sort the elements in these tests. In the second test and the first test for are they separated? For example, first of all, we have to sort them this way, and after that, we have to sort them by another way. Ну, в общем, смотри, на русском я тебе скажу, чтобы сразу понятно было. В первом задании, где слова добавляешь, сортируешь по количеству согласных букв в начале. Чем меньше согласных букв, тем меньше слова, да? Получается, ну, вот так вот, да, это первый кондишн. Иногда бывает то, что в словах есть одинаковое количество согласных букв. Вот когда одинаковое количество согласных букв, после этого ты сортируешь по алфавиту, да? То есть тот, который, допустим, на А начинается, он будет первее, чем Б, да? Или меньше будет, чем слово, которое на Б начинается. Примерно так. А вторую задачу, ну, во втором уроке будем решать, пока на нее можешь внимание обращать. Получается, этот согласные буквы уже есть. Чем их больше, тем они ниже по в листе вообще. Да. Есть метод, который проверяет этот char, он типа согласный или этот гласный? Fortunately, no. Ну, получается, должны в условии все прописать там от начала до конца алфавита, да? You can use a method contains. Contains? Uh-huh. Contains, понятное дело, этот. Типа получается этот
число с самым меньшим самым меньшим количеством согласных букв, которые содержатся у него, оно наверху всех должно быть, да? Yes. Типа, если я напишу слово длинное, которое только из согласных букв будет состоять, то it's оно gonna be at the должно end. Быть, да? В самом наверху. It's gonna be at the end. I'm gonna have to quit the meeting and then come back again because I changed the setting in my computer. It doesn't work until I restart WebEx application. So just stay here. I'm gonna come back. Okay. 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 Or если вас всех выкинет, заново просто по ссылке пройдете через минуту, через две, хорошо? Я okay. Сейчас должен выйти, зайти. Давайте. Okay, very good. You guys hear me? Yes, we can hear. Yes. My chat is gone, so you have to type your IDs and names again, okay? For attendance, okay. Please write your IDs and names in chat for attendance. Can you see my IntelliJ ID now? Yes. Yes, we can see. Oh, I'm very happy. I am a happy person. So here, now we're gonna start our. We're gonna write a new class, okay? Write a new class. Let's call it words. Okay, let's just call it words. So this is gonna this class is gonna extend the application class. WebEx application, and we need to implement its abstract method start. Yeah. Let's first draw the graphical user interface. So we're gonna start drawing the graphical label. I'm gonna create private my control elements, which I show in the user interface, are gonna be as data fields in this class. Okay. В общем, я их сделаю дата-филдами, на русском продолжим, чуть быстрее. Для того, чтобы я мог к ним получить доступ с любой точки внутри метода start и в других методах, которых я буду после этого добавлять, да? Вот я их сделаю дата-филдами. Нужен дата-филд label. Надо сразу импортируем его. Он будет у меня enter label, да? Enter label, private text field. У меня будет word field, word text field. Давайте мы его тоже word начнем, чтобы они вместе пары были. Потом, это верхняя часть, где user слово будет. Потом мы сделаем приватный list view, который будет состоять из строк, да? Знаем то, что list view это generic. Мы должны там тип указать, что мы будем хранить в этом list view. Он будет word list, words list. Потом у нас есть три баттона: sort, shuffle и reverse. Private button, sort button, shuffle и reverse, да? Shuffle и reverse. Так, потом я здесь сделаю, ну, по идее, в этом. Вообще в любом JavaFX приложении есть такой метод, ну, как start, init и stop. Да, есть вот init, он вызывается до старта. Вот этот init. Stop, он вызывается после старта, да. Вот мы можем закинуть код, который просто у нас рисует оболочку, да, graphical user interface. Вот что мы сделаем? Ну, вначале нам нужно договориться, какой мы будем layout использовать. Давайте мы root layout сделаем border pane. Border pane. Root pane, да, у меня будет это. Root pane. Вот мы здесь сделаем root pane. Ставим new border pane. Border pane. Мы этому root pane сразу зададим padding. Здесь. Со всех сторон, да, вот так вот. New insets. Так, после RootPane верхнюю часть, что у нас там есть? У нас там есть WordLabel, да? WordLabel.
Ставим new label. И текст будет там enter your word, пусть будет, да? Потом у меня будет word text field. Word text field, ставим new text field. И вот эти две вещи мне нужно закинуть в HBox, да? В HBox. Это будет top box, ставим new HBox. Я скажу top box. Get children. Add all. И добавим word label. Наш word text field, в общем, да. Вот так вот. Все. Верхняя часть готова. Теперь посередке у нас будет list view, а в нижней части будет три кнопки, да? Три кнопки мы можем в VBox положить, потому что у нас, скорее всего, она, вот это окошко, она, по идее, узкая будет. Но хотя нет. У нас enter your word. Мы их можем, в принципе, в VBox, по идее, положить. Пусть у нас вертикальное приложение будет. VBox, да. Вот так сделаем. И кнопки тоже в VBox будут. Sort button. Write new button. На нем будет надпись sort. Дальше у нас есть какой button? Shuffle button. У нас есть еще reverse button, да? Вот здесь у нас будет shuffle текст. А вот здесь у нас будет reverse. Теперь вот эти три кнопки мы опять же должны в VBox положить. Но этот VBox будет bottom box, да? На этот раз. Сделаем bottom box. Нижний бокс, да, это bottom box. Здесь тоже bottom box сделаем. И здесь мы будем добавлять уже sort button. Комп немного тормозит. Shuffle button. И reverse button. Три кнопки закинули. Теперь вот эти три вещи мы давайте закинем в root pane. Мы скажем rootpane.getChildren. А, нет, подожди, здесь нет такого. rootpane.setTop. Топ мы закинем top box. В центр. Set center, да? Мы закинем наш list view. List view, words list view, да, по-моему, называется. Вот. Конечно, мы list view здесь не создали. Мы скажем list view равен new list view, да? Вот так вот сделаем. Потом сделаем root pane, set button, button box. Слышно, да? Вы здесь, да, ребята? Мы здесь, Ара, мы здесь. Мы живы. Окей, мы еще, давайте закрасим еще root pane наш. Set style, да? Чтобы увидеть его, где его содержимое у нас. FX background color. И давайте green сделаем. Зеленый. Окей. Теперь мы в старт ничего не писали, но по идее у нас init он должен заработать. А, мы здесь должны в старте... А, нет, подожди, стоп. В старте мы должны primary stage дописать, да? Primary stage.set сцена, да? А сцена мы здесь ее создадим. Сцена. Новой сцене. И в эту сцену мы закинем наш root pane. Пусть он примет свой натуральный размер. И эту сцену мы закинем вот сюда. Primary stage сделаем show. Вот так вот. Да? Все, давайте запустим, посмотрим. Вы только мой этот IntelliJ ID видите, да? И вас, и IntelliJ ID. Кроме этого ничего нету, да? Нет. Вот, пожалуйста, видите, да? Зеленое выхло. Ее не видно. Не видно ничего. Так, программы не видно. Так, тогда мне нужно поменять. Сейчас, минуточку. Так, тогда мне нужно поменять. Вам снова придется выйти и опять зайти? Нет, нет. Я сейчас share здесь. Share content. Screen сделаю. Теперь вам должно быть видно. Теперь видно, да? Нет. IntelliJ ID видно? Да, видно. Вы смотрите? IntelliJ ID видно.
Не, не запущен, сейчас я запущу, не А, не торопитесь. запущен? Я думаю, Все, что... вот он, А, все теперь видно, видно, да? да? Все Да, видно, видно, все видно. видно. Теперь видно. Окей, мы заморачиваться не будем, вот эти вот между ними пробелы ставить. Кстати, уже break time, да? Заморачивать не будем, над функционалом теперь поработаем. При нажатии на кнопку, чтобы он выставил, добавлял, и вот эти все вещи делал, хорошо? Ну, это мы сделали в начале второго урока. Сейчас можете брейк взять, 10 минут, через 10 минут вернуться. Окей. Все хорошо, давайте. Я свой микрофон отключу и видео. Ага, и вы же еще тут? Да, я здесь. Можете, пожалуйста, код показать, который вы написали, пока это Да, просто конечно, сейчас. разобрать. Да. Верни дно. Вот, сейчас видно все. Все, Рахмет, сейчас посмотрю. Да, видно, видно, видно. Все хорошо. Так, пойди. Принципе, мне брейк, в принципе, не нужен, поэтому я сейчас подшабаню чуть-чуть, чтобы все красиво. Вот эти вот Окей. вещи поменяем. Так, нам нужно добавить padding space между топ-боксом и центром, да? Для этого я должен сделать root pane. Я лучше здесь сделаю. Root pane. Точка set margin. Здесь такой метод есть, set margin называется. Для какого ноуда? Ну, мы сделаем так, чтобы у нас топ-бокс вниз на 10 толкнул. Мы скажем топ-бокс. Здесь мы должны инсет отправить. Так, сначала мы начинаем сверху, да, по-моему. 0, 0, 10, 0. Вот ботом он на 10 толкнет. И супер. Потом давайте мы вот этот вот центр тоже вниз на 10 толкнем. Получается, мы сделаем list view. Тоже его вниз на 10 толкнем. Потом мы сделаем так, чтобы вот эти три кнопки. Вот эти три кнопки. Они были одинаковой ширины. И чтобы они стояли по центру, и чтобы между ними тоже какой-то space был. Но между ними мы добавим 5 пикселей, в принципе, достаточно. Для этого нам достаточно в этот второй vbox bottom сюда добавить spacing 5. А чтобы сделать их одинакового размера, ширины, да? Не знаю, где-то сколько, 100 пикселей, я думаю, хватит. Мы сделаем вот так вот. Мы сделаем sort button. Точка set. Current width такое это есть. Метод, да? Копируем. Для шафла то же самое делаем. Для реверса то же самое сделаем. И нам нужно еще вот этот vbox, чтобы все элементы по центру стали. Для этого я иду в этот vbox. Bottombox.set alignment post. И здесь надо выбрать центр, да? Центр. Прям сильно напоминает CSS. Он работает как CSS, да? Вот этот вот set style, он вообще идею CSS берет, да? А, нифига себе, не знал. Очень похоже на CSS. Если ты set style пойдешь, он тебе дам ссылку даст на документацию, где прям как в CSS все вот эти вот атрибуты и значения, которые. Окей. Так, вот все. Намного лучше. Так, да? Sort, shuffle, reverse. Зеленый цвет можно убрать. Можно вот здесь вот тоже 5 пикселей закинуть. Верхний vbox. Вот сюда 5 пикселей закинем. И вот это 10, по-моему, многовато. Хотя ладно, пусть стоит. Не так сильно. Ага, а вот эти три нижние кнопки, если, например, их в ряд ставить, что мы должны написать? Vbox должен на Hbox просто поменять. На А, горизонт. окей.
горизонтально бокс поменяешь, у тебя они все станут вот так вот. В этот, в ряд станут. Можно попробовать, смотри. Мы сейчас это на H-бокс поменяем. И ты сам увидишь лучше. Вот они встали. О, нифига себе, круто. Уже красивее, да, по-моему? Да, так красивее лучше. Так красивее. Хорошо, тогда мы так оставим. Все. Вид у нас нормальный, да? Так, еще 4 минуты. 10 начнем над функционалом работать. Кстати, я... в общем, у меня есть YouTube-канал, который я открыл. Вот. Ну, он у меня, по идее, до этого был. Ну, я туда начал закидывать. Закинул, допустим, JavaFX-овские лекции, видеолекции. Сейчас, в связи с этими событиями, я туда закидываю скринкасты. Вот, допустим, сегодняшний урок, он записывается сейчас. Я надеюсь, проблем не будет с получением файла этого записи. В общем, я его тоже на YouTube закину для того, чтобы вы могли позже просмотреть ход, да, урока, там, если что-то вы прослушали, чтобы могли вернуться и услышать, послушать еще раз. Да, будет хорошо. Я, по идее, другие видео тоже вложу. Допустим, я же свои лекции веду же. У меня есть лекции. Так как я, в общем, лекции записываю на видео Жаздаренова и Айгуль Тичер, они, по-моему, ведут лайв, да? Вот прям как мы сегодня с вами сидим, они точно так же на лекции сидят, если я не ошибаюсь. И они ведут, прям онлайн лекцию ведут. А я эти лекции заранее записываю и закидываю на YouTube. Можно на YouTube-канал пройти. Я вот эту вот тему, list, stacks, queues, по идее, там все основные вещи я объяснил. Видео длится где-то 1 час 15 минут. Можете зайти, посмотреть. Я думаю, ну, для меня полезно будет, что вы посмотрите, если фидбэк мне дадите какой-нибудь конструктивный. И надеюсь, вам тоже полезно будет послушать. Ссылка на канал у вас есть? Она в классруме есть. Там в классруме материал. Links to YouTube channel, что ли, называется. И вот если туда пройдешь, там есть ссылка. Сейчас посмотрю. И, в общем, видео, по идее, долгое. Я сам не сторонник того, чтобы очень длинные видео делать. Потому что сложно смотреть. Легче смотрится видео, которое короткое. Ну, по 5-6 минут, да? Но в комментариях, в общем, добрые люди, волонтеры, они отмечают, ставят таймстемпс. В какой момент времени, какая тема объясняется, в общем. Можете этот таймстемпс использовать для того, чтобы пройти на часть видео, где то или иное объясняется. И... все окей. Ну, вы, короче, вы же все шарите, же. По идее, вы все понимаете. Зачем я объясню? Так. Простите, что перебиваю там. У меня вопрос. Как найти длину вектора? Ну, типа у нас есть формула какая-то? Я просто подзабыл немного. Size? Да, length, length. Ну, вот, да, size. Длина. It's 10 hours. Метод называется size. Size называется? Да. Именно вектор класс, да? Нет. Мне вектор класс не нужен же. Зачем он мне? Ну ты же сказал. Ай, блин, сори. Я думал, вектор. Формула есть в классе Point2D. JavaFX Geometry. Я сейчас введу. Point2D такой класс есть. Вот он. Не понял. Пойдем на вот это уже. Мне надо JavaFX открыть. JavaFX 8 API. В Intel, если зайдешь, вот так напишешь, смотри. Point2D. JavaFX Geometry Point2D. Там в нем есть метод, называется distance. Можешь его использовать. Только тебе точки X и Y
нужно как одну точку закинуть туда его. А тебе, по идее, вот длина же нужна. Тогда yeah, ты оттуда yeah. magnitude просто будешь использовать. Метод magnitude. Distance, он находит расстояние между двумя точками. Тогда, получается, мне нужно найти с 4 точки закинуть, получается. 0, 0 и... Нет, ты можешь вот так сделать. Первый вариант – это найти расстояние между 0, 0 и x, y. Второй вариант – это найти длину вектора x, y. В любом случае, ты x, y закинешь, как точку ее сделаешь, new point to d, и туда закинешь x, y. А потом просто можешь вызвать, там, по-моему, метод называется magnitude, магнитуда. Тебе вернет ее длину. Хорошо. Да. Окей, давайте начнем. Нам теперь нужно добить, да, вот эту вот нашу вещь. Функционал нам нужно сделать. Пусть вот это окошко. Давайте мы его сделаем. Set always on top. Primary stage.set always on top true. Чтобы мы его видели. И параллельно писали код. Вот сюда его закину. Так, теперь нам нужно эти слова добавлять. Еще его показывать вот здесь вот. Да? Во-первых, нам нужно, чтобы этот list view он срабатывал на нажатии Enter. Поэтому мы сделаем вот так вот. Мы здесь сделаем метод public void initHandlers. В initHandlers хендлеры это, в общем, такие объекты, да, которые работают, когда какие-то ивенты происходят. Да? Мы их всех будем здесь регистрировать. Для list view мы скажем set on action. Так, подожди. А нет, list view, sorry. Text field. Text field. Set on action. И здесь лямбду просто зададим. Вот так вот, да? Каждый раз, когда кнопка будет... Ой, то есть, когда мы вот здесь вот находимся и нажимаем Enter, будет срабатывать код, который будет внутри вот здесь вот, да? И сюда мы должны написать тот код, который что сделает? Который вот в этот list view это слово добавит, да? Правильно? Но у нас по заданию нужно эти слова в linked list хранить. То есть они у нас в памяти будут храниться не в list view, они будут храниться в linked list. В linked list. Но list view он будет эти данные, то, что он показывает, вытаскивать от linked list. Получается, сами слова не хранятся в linked list, да. Этот, получается, там можно же, типа, set on key passage сделать, написать так. Можно set on action можно? Set on action делает обычно. Обычно set on action? А, я думал наоборот. Он достаточно. Сами данные в linked list храним, но list view он его просто показывает, да? Так, еще раз. Сами данные, которые мы ввели, каждый раз, когда мы это нажимаем, они хранятся в linked list, но этот отображаются в list view, да? Отображаются в list view. Правильно, все правильно. Вот, теперь initHandlers, он должен видеть вот этот list view. Для этого list view, linked list. Linked list мы здесь сделаем. Мы сделаем linked list. Linked list, который состоит из строк. И он будет называться words. Ну, сразу же его здесь мы создадим. Заинициализируем. Он будет новым linked list. Получается, каждый раз, когда у меня нажимается Enter, вот здесь вот, да, я должен... Текст отсюда взять, правильно? Я говорю string word equals i.get. Я говорю text field, да? .get text. Все, я его текст взял. Это слово взял. Потом я должен этот text field еще обнулить, правильно? Я должен его clear сделать. Я делаю word text field. .clear, да, вроде? Clear. После того, как я его удалил, и у меня слово на руках есть, я должен добавить в этот linked list. Я говорю words.add, да?
у линк-листа метод add называется. У него тоже те же самые элементы, как у array-листа. Плюс у него там другие, кое-какие другие методы, именно присущие линк-листу есть. Вот здесь мы делаем add word. Потом мы просто можем распечатать words, да? То есть мы эти слова теперь будем видеть не в этом list view, а на консоли, да, может быть? Каждый раз, когда мы нажимаем enter. Так, ну давайте протестим. А, и init handlers нужно вызвать. Здесь мы должны вызвать init handlers. И заново запустить. Так, вы здесь, да, ребята? Да. Все хорошо видно, слышно? Да. Окей, теперь смотрите, вот внимательно смотрите на консоль. Я говорю hello. Enter нажимаю, вот hello, да, в linked list закинулся. Я говорю Java. Hello Java, да, уже два слова там. A, B, C, D, E, F, G. Каждый раз он слова новые добавляет. Классно, да? Да, прикольно. Все, теперь мы знаем то, что мы должны добавлять только unique слова. Поэтому мы можем сразу отфильтровать здесь вот. Вот когда мы добавляем, перед ним просто мы if поставим, чтобы он уникальные слова добавлял. Мы говорим, если, говорим, words, да, точка. И метод, который проверяет, если там это слово или нет, называется contains. Если contains words, то мы в этом случае не добавляем, да? А если не контейнится, только в этом случае добавляем. То есть у нас код вот такой вот будет. И там, по идее, у нас else будет. Else. А в else мы должны закинуть... Else будет код, который должен будет срабатывать для показа алерта, да? Вот мы его чуть позже сделаем с вами. Здесь будет show alert. Почему? Потому что это слово уже существует, да? Вот. Ну, вот такой вот мы апдейт сделали. А теперь. Что мы делаем дальше? Так, слово мы добавили. Теперь давайте мы заапдейтим ListView. Сделаем метод, который называется UpdateListView. Public void UpdateListView. Да, мы его так назовем. Или мы назовем его UpdateWordsListView. Да, вот здесь вот. Чтобы консистентно все было. Внутри мы напишем код, который у нас обновляет вот это вот ListView. Он заново перерисовывает, да, его. Вот как нам это сделать? Мы говорим words list view. Мы сначала должны все оттуда удалить. Правильно же? Mm-hmm. Как мы удаляем? Мы говорим get items.clear, да? Давайте вот так попробуем. А потом мы должны задать ему значение. А как мы ему значение задаем? Words list view. Так, я чуть подзабыл. JavaFX у меня. Set items, да? Set items, но он принимает observable list. А если просто add all сделать? Get items add all. А, да. Но он, разницы нету. Get items, он тоже будет, должен будет принимать observable list. Разницы нету. Set items или get items. Нам нужно вот этот linked list, нужно как observable сделать. Разница между observable и обычным листом какая? Я вот вкратце объясню. Observable list, у него есть дополнительные методы. Дополнительный метод, который называется addListener, да? То есть слушать. Можно к нему слушателя добавить, который будет слушать изменения в этом листе. Вот. Каждый раз, когда содержание листа у нас меняется, этот метод, вот listener, он будет срабатывать. В общем, да, он можно будет делать что-то, когда у нас вот этот лист поменялся. Это вот очень важно, когда пишем, когда GUI-шные приложения, да, observable list. Вот, а как нам с этого листа переделать в observable? Вообще у нас есть JavaFX. В Java, вот, в обычной JDK, у нас есть класс, который называется collections. В нем много статичных методов, да, которые с коллекшенами у нас работают. А в FX там есть FX Collections класс,
Там тоже статичные методы, которые позволяют им работать с этими. В общем, позволяют работать с коллекшенами в этом, с observable коллекшенами. И вот, допустим, здесь вот метод есть, да? Observable array list, статичный метод, который возвращает observable list. И он принимает любой коллекшен, да? Мы знаем то, что collection это интерфейс. Это интерфейс, который имплементит вот этот linked list, поэтому мы можем сюда linked list закинуть. Да? Вопросик extends E, что означает? У нас в этом linked list хранится string, да? А вопросик extends E, это означает, вопрос означает любой класс, который наследует от строки, да? То есть мы можем вот этот linked list закинуть сюда, да? Либо linked list, содержащий из сабклассов стринга, закинуть сюда. И так далее. Да, ну вы поняли, я думаю. Давайте вот этот метод используем. Мы скажем getItems.set. Ну или addAll, да, давайте сделаем, разницы нет. Он строки, да, принимает. Можно тогда просто от этого linked list просто взять вот эти item. Так сработает, интересно. Вау, столько парились, да, ради этого? Да-да, мы вот так вот сделаем, пусть это у нас будет альтернативным решением. Мы сделаем set items. И здесь сделаем fx collections. Observable at list. И сюда закинем наш words. Вот update words list view, он вот так вот работает. После того, как мы добавили слово, мы просто должны заапдейтить наш list, word list. Теперь наши слова, они должны добавляться, да, по логике. Все должно правильно работать. Так, давайте посмотрим. Так, first, да, первое слово. Что-то оно у меня завис. Понял. First, первое слово закинулось, вот, пожалуйста, стоит, да? Second, third, все добавляется, да? Потом делаем first заново, он не добавляет. Вот здесь он должен alert показать. A, B, C, D, E, F, G, A, так, H, I, J, K, L, M, N, O. И он автоматически list view делает этот scrollbar. И наши слова, они вот так вот очень красиво отображаются. Да? Их, в принципе, можно вот так выделять. Ну, это функционал уже отдельный. Пока нам это не нужно, да? Так, теперь давайте сделаем вот эти вот sort, shuffle, reverse, да? Давай. Вот. Этот list view, он внутри scroll pane, да? Нет, он автоматически сам у него появляется scrollbar. А это типа функция лифта, такая особенность в общем, да? Особенность листью в том, что у него автоматически этот scrollbar появляется. А, да-да, окей. Когда не хватает места для показа. Вот теперь давайте мы эти баттоны сделаем, да? Need handlers, да? Мы сказали то, что мы ивенты все регистрируем, мы скажем sort button, да? Точка set on action. Мы заберем вот этот вот лямбду. Вот. Каждый раз, когда будем сорт нажимать, будет срабатывать этот код. Вот теперь мы должны сортировать по особенной логике. Да? Давайте посмотрим, как нам нужно сортировать. Так, это мы сделали, это мы сделали. Так, это мы не сделали. Вот это сейчас будем делать. Нам нужно новый компаратор сделать. Да, в общем. Компаратор. Компаратор я в видео объяснял, обязательно посмотрите. Здесь мы, в общем, создадим снаружи класс, который мы назовем word comparator, хорошо? Comparator. Word comparator, он будет имплементить comparator interface, и он будет сравнивать строки, хорошо? Потому что у нас слова, у них тип строка. Так, comparator нам нужно и потом имплементить его абстрактный compare.
Вот как мы сразу в две строки мы пишем вот здесь вот внутри этого метода. Нашу логику прописываем вот здесь. Мы должны сортировать по количеству согласных букв. Как мы вообще согласные буквы? Можно просто посчитать количество. Да, нам нужно количество посчитать консонанс, да? Count consonants будет методом, который считает количество согласных букв в этом слове. И он возвращает integer. И у нас какой-то count будет вначале равен нулю, потом мы делаем return count, и посередке мы пишем вот эту очку. Теперь все consonants, я вот здесь вот запишу, string consonants, согласные буквы. Может, наоборот, сначала гласные, просто гласные посчитать и от размера стринга отнять? А, да, так легче. Так, здесь будет vowels, да? Vowels у нас E, U, I, O, A. Y у нас пусть будет этим, да, согласный пусть будет. Вот у нас 5 гласных. Вот как мы делаем? Мы говорим для каждого, мы вот так вот сейчас напишем, для каждого характера C и letter, да, в word, то, что to char array, хорошо? Вот такой for loop мы написали, он будет по характерам пробегаться в этом слове. Мы скажем, если vowels.contains, да, и сюда напишем letter. Letter он не примет, потому что это не char sequence. Он здесь должен принимать char sequence. Мы этот letter можем просто в строку перевести, вот так вот, пустую строку добавить. Если он содержит... Если вот этот vowel содержит вот эту букву, значит, он у нас является гласным, да? Я могу сделать просто count плюс-плюс. Count будет считать количество гласных, как Санжар подсказал. И когда мы возвращаем word.length, да? Минус count. И он нам даст количество согласных букв. Вот, и вот здесь вот мы, когда сравним, мы говорим, если, да, count consonants первого слова меньше, чем count consonants второго слова, то в этом случае мы возвращаем минус 1. Если он больше, то мы возвращаем плюс 1. Если они одинаковые, то мы уже сравним их по алфавиту, правильно? Вот здесь вот мы говорим return. Мы можем просто сказать первое слово, compare, ignore case, второе слово. Все. По алфавиту пошло. Ну, я думаю, здесь логику объяснять не надо. Почему здесь я else не писал? Я думаю, это вы поймете. Вот у нас word comparator есть. Как мы теперь это дело сортируем? Collections есть метод. Вот здесь вот давайте collections открою. Вот он collections. Collections класс, он содержит статичный метод для работы с коллекшенами. Хороший класс. Постарайтесь его чаще использовать. Вместо того, чтобы писать свои алгоритмы, лучше использовать существующие. Да? Вот binary search. Много здесь интересных. Здесь еще есть sort. Вот sort, он сортирует какой-то лист. Linked list он наследует от листа. Ну, лист это интерфейс. Linked list его имплементит, поэтому мы можем сюда linked list закинуть. И, пожалуйста, компаратор, да? Вот теперь вот этот question mark super t. Как это понять? Если у нас лист содержит строки, в данном случае строки, да, t у нас строка, то вот этот question mark super t означает... Вот компаратор, который мы сюда отправляем, он должен уметь сравнивать строки, любые классы, которые являются его суперклассом. Любой класс, который является суперклассом. У нас он компаратор T, поэтому, в принципе, все нормально. И в initHandles мы что говорим? Мы должны linked list, да? Мы его отсортировать должны. Мы говорим collections.sort, передаем сюда наш лист, и говорим новый компаратор, новый word компаратор. Вот
После того, как мы отсортировали, мы должны заапдейтить наш этот WordList. Вот это дело копируем, сюда вставляем, и он это дело заапдейтил. Так. Давайте мы сразу остальные эти сделаем. Какой у нас button еще есть? Reverse button. Ну, он вообще легкий. Он простой. Да? Здесь ничего, в принципе, писать не надо. В Collections классе есть этот, который называется Reverse. Вот он. Он просто берет и list реверсит. Мы говорим collections. Точка reverse. И сюда говорим words, да. Окей, ты мне зарегистрируешь words. И потом заапдейтся. Да. Потом у нас есть какой-то еще последний button, который называется shuffle, да. Shuffle он меняет, ну, понятно, да, здесь. По названию он рандомно кидает все это дело. Shuffle тоже у нас есть вот. Collection shuffle. Вот эти два метода я скопирую. Вместо reverse напишу shuffle. И у нас уже кнопки все заимплеменчены. Давайте мы запустим это дело. Меня хорошо слышно, да? Я наушники снял. Да, нормально. Да, хорошо слышно. Давайте мы закинем. Так, он сначала сортирует по количеству букв, да? Поэтому нам нужно желательно разные эти ставить. А, Б, допустим, З. Двухбуквенные закинем. Да, трехбуквенные нет. 4 Word, 5 Apple, потом еще одну пятибуквенную закинем, 4 Java и Hello, да. Вот, когда мы сортируем, он вот эти вот все оставит точно так же, как есть. Java должен закинуть до Word, да. Apple он должен быть перед Hello. Получается, Java только у нас сюда переходит, все остальное остается. Так, да, у нас не про... А, не, у нас же... Фу, елки-палки, у нас же по этим... Количество согласных букв. 0 согласных, 1 согласная, 1, 1. И вот эти одни согласные, они по алфавиту стоят. 2 согласных, 2 согласных, по алфавиту стоят. 3 согласных, 3 согласных, 3 согласных, по алфавиту стоят. Четко, да? Теперь шафл. Вот, пожалуйста, шафл тоже работает. Сорт. Когда много раз на сорт нажимаем, у нас все так же. Реверс. Если нам нужно поменять логику сортировки, допустим, мы хотим только по алфавиту, да? То тогда мы можем сделать вот так вот. Если нам нужно сортировать по алфавиту, то мы можем использовать уже... Мы просто можем сорт написать. Вот смотрите. Мы можем просто сказать collections.sort. Когда мы так скажем, он будет сортировать этот лист по натуральному порядку. Натуральный порядок для строк, он является по алфавиту, да? Числа у нас по возрастанию идут, а слова у нас по алфавиту идут. Поэтому, когда мы напишем А, Б, С, да, нет, hello, world, да? И сорт сделаем, они по алфавиту ставят. Райсон, да, когда мы этот строком, например, там... листу, там, int-листу, когда к строкам свой компаратор пишем, те, кто, ну, те элементы, которые, типа, на одном месте должны быть, они сортируются автоматически по алфавиту, да, например? Да. Автоматом так здесь делается, здесь алфавитная, да? Сортировка идет. Ай. А, надо просто compare to прописать, да? Ты можешь сам сортировать по алфавиту. Либо можешь, как бы в строках же уже, он же имплементит compare to comparable interface, правильно? Uh-huh. Поэтому вместо того, чтобы тебе код этот писать, ты можешь уже существующий метод вызвать. Uh-huh. Okay. Так, теперь нам последнюю вещь нужно сделать, по-моему, да? Давайте глянем, что там. Так, shuffle reverse мы сделали. Вот alert только нужно показать. Идем сюда. Так, alert у нас здесь, да? Так, alert я забыл. Да? Забывать это нормально. Поэтому, как бы, если вы что-то забыли, остаетесь.
Главное уметь информацию быстро находить. Пользоваться, уметь пользоваться документацией. Вот он у нас alert. Идем сюда. Вот здесь, пожалуйста, да, у нас есть... Alert. У него метод show есть здесь? Show. Вот show, все, все нормально. Так, мы скажем alert, да? Пожалуйста, alert. Alert. Правильно, new alert. Конструктор здесь есть. Мы должны указать, какой тип алерта, да? Alert. Alert type. Тип. Error. Information warning. Error, да, у нас больше подходит. Потом давайте мы string context добавим туда. Мы скажем the word already exists. Вот так вот покажем. Потом button type есть. Я не знаю, если честно, что за button type. Давайте. The variable number of documents. Developer directly already dialog. Ну, нам остаются, да, они нам, в принципе, не мешают. Мы сделаем alert show and wait. Все. И запустим. Show and wait, он остановит предыдущую. В общем, все, что будет происходить вот в этом окошке зеленом, оно все остановится, на паузу встанет. И вот этот диалог, он пока не закроем его, все будет стоять. В общем, когда закроем, все это дело продолжится. Hello? Hello? Окей. Вот он, да, вот он, alert. Почему-то он перед ним не встал, да? Потому что вот этот set always on top. Когда мы его set always on top, мы убрать. Как мы его можем сделать, чтобы на нем выходил? Здесь, по-моему, метод такой есть. Owner. Set showing, set of show, set resizable. Set. Так, set height, set. Так, хороший вопрос, это надо смотреть. Ладно, мы пока вот так тогда сделаем. Вот здесь вот надо set always on top закоммитить. Так, заново запустили. Давайте тестим наше полное приложение. Окей, error. The word already exists. Опять попробуем. Hello. The word already exists. Давайте, когда мы warning показываем, вот этот текст пусть остается, да? Hello. Делаем так. Вот этот текст там оставался. Тогда вот здесь мы clear же делаем же. Alert show and wait сделаем. И вот этот word обратно туда же закинем. Мы скажем word field. Текст. Word, да? И это же слово мы покажем вот здесь вот. The word что-то already exists. Word плюс word плюс already exists. И его можем, в принципе, в двойные скобки взять. Backslash вот это. Здесь тоже backslash вот это, да? И он у нас будет в двойных скобках стоять. Давайте посмотрим теперь еще раз. Так, вот он у нас появился. Hello. Еще раз hello. Hello already exists. Да, вот он. Окей, нажимаем, и он обратно здесь появился. Ну, конечно, он отсюда уходит. По идее, нам
И тогда мы его сменим вот здесь вот. Когда мы тогда ему вот так сделаем, мы его вот сюда вот поместим. Вот здесь вот это уберем. То есть он clear будет делать только в том случае, когда у нас закинули, да? Давайте заново запустим. Вот случай не должно быть. Слово мигает. Так, пишем hello. Почему-то оно немедленно открывается. Так, ребята, вы здесь, да? Да. Это вот здесь. Ага, у вас чуть, кажется, пин большой, что ли, или чуть тормозит. Соединение, да, вот это лагает. Да, лагает. Пожалуйста, у меня там второй комп включен. Я сейчас там посмотрю, хорошо? Сейчас минуту. Так у меня или у всех так, типа, лагает? У меня тоже лагает. Же есть другие таски, да, вы делали или нет? Я здесь, давайте пробуем. Опять до сих пор тормозит, прикинь. Максималка. Так, дайте я еще раз запущу косину. Вот все. Hello. Hello. Ура. Все четко, да? Hello, hello. Warning показывает, не убирает. Hello 1. Удалил. Hello 2, да? Так, sort. Shuffle. Reverse. Все работает. Полный функционал есть у нас. Так, как? Понравилось вам? Да. Полезно было? Да. Так, теперь. Ага, у меня интернет отключился. Сейчас только что обратно все заработало. Что мы сейчас делаем? Все самое главное пропустил, блин. Там вроде росло ничего такого важного, но критически важного ничего не было. Первая тема, ну, то есть первый раз его зависит.